Всем привет! Сегодня я готовлю очень вкусный, очень ароматный шоколадный пирог с вишней. Для этого нам понадобится 225 грамм маргарина комнатной температуры. Мы в него добавляем сахар и соль. И все взбиваем блендером все мы сбили до однородной массы и теперь добавляем 4 яйца и все так же аккуратно взбиваем все мы взбили до однородной массы она получается такая красивая однородная и добавляем сюда какао и все тоже аккуратно перемешиваем вот у нас получилась такая шоколадная шелковистая Ароматная смесь. Сюда мы добавляем вишню. И аккуратно все перемешиваем. Теперь мы добавляем в самую последнюю очередь муку вместе с разрыхлителем. Муку мы обязательно просеиваем. И аккуратно вымешиваем наше жидкое тесто. Все, наше тесто готово. Оно загустело. Очень красивого цвета, ароматное. Будем выкладывать нашу форму. Все, наше тесто мы переложили в форму. Теперь мы его ставим на выпечку при 180 градусах на 45 минут. Проверяем шпажкой до готовности. Наш пирог испекся. Теперь ждем, когда он полностью остынет. И украсим его шоколадом. Ну вот наш Пирог с шоколадной с уже готов. Украсила я снова его шоколадом, потому что вкус шоколада, шоколадного пирога с вишней это опять-таки очень выигрышный вариант. Я всем вам советую приготовить этот пирог. Он обязательно всем вашим родным понравится. Я уверена, у вас обязательно все получится. Всем спасибо за внимание и спасибо за лайки.